Магия слова. Амахаям. Рубаи. Этот райский, с ручьями журчащими край, чем тебе не похож на обещанный рай? Сколько хочешь валяйся на шелковой травке, пей вино и на ласковый гури взирай. Как проснусь, так к кувшинному горлу прильну, пусть лицо мое цветом подобно вину. Буду пить, а тебе мой непьющий рассудок, если что-то останется, в морду плесну. Если жизнь все равно неизбежно пройдет, так пускай хоть она безмятежно пройдет. Жизнь тебя, если будешь веселым, утешит. Если будешь рыдать, безутешно пройдет. Влагу к жизни тебя возродившую пей. Влагу юность тебе возвратившую пей, эту алую, с пламенем схожую влагу, в радость горе твое превратившую пей. Если хочешь слабеющий дух укрепить, если скорбь свою хочешь в вине утопить, если хочешь кусить наслаждение, помни, что вино неразбавленным следует пить. Пей вино, ибо друг человеку оно, для усталых подобно ночлегу оно, во всемирном потопе, бушующем в душах, в море скорби, подобно ковчегу оно. Если горе кубок наполнит вином, лежа рядом со мной на ковре травяном, пусть меня оплюют и смешают с дерьмом, если стану я думать о рае вином. В этом мире не вырастет правды побег, справедливость не правила миром вовек. Не считай, что изменишь течение жизни. За подрубленный сук не держись, человек. Мы грешим, истребляя вино. Это так. Из-за наших грехов процветает кабак. Да простит нас Аллах милосердный, иначе милосердие Божье проявится как? Кто, живя на земле, не грешил? Отвечай. Ну, а кто не грешил, разве жил? Отвечай. Чем ты лучше меня, если мне в наказание ты ответное зло совершил? Отвечай. Пусть хрустальные бокалы осадок на дне возвещают о дне наступающем мне. Горьким это вино иногда называют. Если так, значит истина скрыта в вине. Магия слова.